Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня бы я хотел вам рассказать о фронтальных биокаминах производства фабрики Luxfire. Такие биокамины отличают улучшенный обзор с 3 сторон и, соответственно, они предназначены для встраивания во фронтальные ниши. Можете налить себе чашечку кофе и услышать дальше рассказ о этом прекрасном биокамине. Давайте попробуем зажечь биокамин. Откроем створки топливного блока. Возьмем наше оружие. Зажгем биокамин. Вуаля! Огонь в топливном блоке виден с 3 сторон, что создает эффект такого большого объема. А сейчас я вам расскажу о некоторых нюансах, тонкостях установки встроенного фронтального биокамина. Ну вот, значит, я открутил верхнюю панель фронтального биокамина. И вот посмотрите такой нюанс. Подготовленная вами ниша должна учитывать обязательно размер вашего отделочного материала по толщине, сколько будет клея класса, чтобы вписаться в размеры ниши, которые вот существуют, и капсулы, которые входят в фронтальную, так скажем, плоскость. Поэтому внимательно смотрите на размеры в документации, чтобы потом не было дополнительной переделки. Верхняя часть, как я уже показывал, крепится специальным креплением, так же как и нижняя часть. Фиксируется нижний топливный блок, вот это основание самой встраиваемого биокамина к основанию. Соответственно, оно держится неподвижно. Сейчас я обратно прикреплю его. Надеюсь, что кофе у вас еще есть. Следующий нюанс о фронтальном биокамине. При установке фронтального биокамина нужно учитывать методику поочередности вставления стекол. Сначала вы вставляете боковые стекла, а потом фронтальные. Не перепутайте, потому что по-другому у вас не получится вставить боковые стекла. Вот сейчас вы видите, как горит биокамин, не задекорированный. Ну, приступим к процессу декорирования. Самое главное здесь нюанс такой, чтобы полностью не закрывать пламя биокамина, а создавать как раз вот такие как бы воздушные щели, чтобы пламя могло как раз обволакивать биокамин. Когда вы декорируете, не загромождайте топливный блок дровами, чтобы можно было удобно подлезть кочергами к шторкам биокамина. Если закроете, соответственно, не сможете вовремя его затушить, когда захочется. Мы снимали работу биокамина в светлом помещении, а сейчас мы посмотрим, как он будет работать в темном. Смотря на огонь, всегда думаешь о хорошем. Я думаю, что ответил сегодня на все ваши вопросы касаемо фронтальных биокаминов. И он вам понравился. Всего вам доброго.